царь помогали следить за тем, чтобы времена года менялись вовремя. Ночи света помогала маме зиме на земле, а солнце на небе. И землю все более и более осколок жутких холод, что погружало во тьму зимняя ночь. Поэтому, чтобы согреться, люди должны были работать, не покладая рук. Шаг люди были заняты работой, что совсем забыли о самом главном, о счастье. Какой красивый веночек ты плетешь. Надо же, умница, из лучиков придумала. Вот бы еще, весенних первоцветов. Сюда ладушки, здесь украсить синими заводками и белыми звездочками, и всему верху душистых трав, и все это еще украсить песней жаворонка. Да, природа пробуждается, да и мне в отпуск пора. Устала я, снегами сыпать, ветрами дуть. Хочу на дачу в Антарктиду. Ой, мы без тебя скучать будем. Ничего, у тебя и здесь работы достаточно. Лучиками тучи пробивать, отцу солнцу помогать весне дорогу прокладывать. Мне и самой уже хочется проталинки в снегу сделать, подснежники разбудить, радужными капельками на первоцветах заиграть. Давай, доченька, старайся. А я к холоду пойду. Отпрашиваться. Все 3 месяца без единого голода. Ну, боюсь я. Ты думаешь, он тебя не отпустит? Неужели он не хочет цветов, песен, тепла? Конечно, не хочет. Природа пробуждается, вот он и злится. С насиженного места уходить не желает. А люди-то тепла, света и счастья ждут. Вон их сколько здесь собралось. Да, доченька. Тепло им весна принесет, свет солнца, а счастье ты и дашь, когда под радугу пройдешь, да не одна. А с кем? Придет время, знаешь. Извините, боже
весна могла прийти. Нужно справки принести, что зима уже не в силе. Получить постановление и ждать нашего решения, и по общему закону посчитать нас как икону. Потому что мы контора холода, холода и ночи, так и ищем повода, чтобы заморочить. Мы контора холода, холода и ночи, всем запутаем. Посмотри на календарь, уже кончился февраль. Мне снежинки вырезать, мне снежки мариновать. Вон там птицы, все пингвины просят почесать им спины. А я с вами тут сижу, по весне уже тужу. Моя дочка, ночи света, мне их дороже нету. Хочет всем нам помогать, чтобы лучики позвал. Я бы рад всей душой, не согласен я с тобой, но согласно заявлению, по указу и прошению, чтобы кончилась зима, нужно, чтобы ты сама получила разрешение, а потом постановление, а потом согласование, визу и голосование. Ишь! Отпуск собралась зима. Хочет звать весну сама. За зимой вы проследите. Луче свете навредите, чтоб девчонка не могла вызвать лучики тепла. Thank you.
недосуг. В голове роятся мысли, где бы найти хороших слуг. Не стойте сомневаться, мы с Кроном хоть куда. Будем для вас стараться, я уж обманиваю, без труда. Есть такая луча света, что прекрасней не найти. И весна придет, и лето, коль ей не мешать в пути. Сказали ей, что нужно Светозара отпускать. И под радугой дружность не просила проскакать. Так. Понятно. Thank you.
коня не отдам! Ну что ж, не следишь? Могу! Да. Уж поверь мне, я смогу! Ох, не знаешь ли, не так неосторожно. Вы что?
подруги, повстречать тебя в этот час. Расскажите, как живете, что творится тут у вас? Ох, и рады мы могли сказать бабульке, что не можем, потому что... Как? В прекрасном числе эти, той, к которой я скачу. Поскочу скорее к милой, пусть она меня узнает, пусть она меня поймет. Как бы не наоборот! Подъемный кран!
Это радуга. Что? Вверх корнем растет. Я снесу. Сосулька. Старик у ворот, тепло у волок. Вот он, Энгер. Да ты что, это же мороз. Правильно. Она приходит с ласкою и со своей сказкою. Волшебной палочкой махнет, лесу подснежник расцветет. Весна! Объявляю конкурс танцев. Тут уж нашего красавца вам не победить.
как я и обещала, привела я вам весну. И капель уж зажурчала, и не тянет уж ко сну. Теперь расколдовать. Кто ответит мне на это? Как проклятие нам снять?
мне в детстве пела мать вселенная, порой лишь движением легким, смелым будет свергнут вражий строй. Словно ветер прилетел, я успел как раз, как надо. Битву выиграл в пути, ты ж моя душа, отрада. Нам под радугой пройти непременно вместе нужно. Чтоб заветные лучи просияли ярко, дружно, были очень горячи, растопили лед бы разом, и на землю вновь и вновь приходила беззаветно к людям вечная любовь. Наше общее стремление это чудо принесет, благодатное творение в вечном свете воспоет. И тогда сольются краски небывалого огня, вспыхнет ярко, словно в сказке, лучезарная заря. Предложение по мне. Ладно, уступлю весне.
Но сперва издам указ или подпишу приказ, чтоб блинов и из петлей и с повидлом принесли. Послушай, Весна, а что там с блинами? Что, петь начинаем? Но между нами блин со сметаной вкуснее, чем с вареньем. А я не согласна с таким заявлением. Ты только представь, блин, намаслишь поджарщий, макаешь малину, что может быть слаще, а после чуть-чуть ежевикой по краю. Вот блин, о котором всю зиму мечтаю. Ну что ты, кума, ежевика, малина, да ты бы еще блин окунула в калину. Такой ежик попечет ежик. Ты лучше послушай, что я расскажу. Вот взять бы сметаны, катушку и мед. Ну да, блин не клин, живота не порвет. Вот, и не макать, а намазывать больше того и другого, чтоб кушалось дольше. Что ж, зима, хоть холодна твоя речь, но будем с вареньем и блинчики печь. Так, ну, давай.
условия договора уходить как со двора. Только знаете, точно в срок мы вернемся в ворот. Будет летом дым и газ. Вспомните еще о нас. Будете о нас мечтать и прохладу призывать. А Буран-то посмотрите, белый, он в пурге своей приник. И ж теперь они не шкодят, пусть друг друга дружбу водят. А веселый-то наверх, да? Совсем не врет. Мы его сейчас песочком, чтобы не скользил, дружочек. А я теперь-то не скользу, и со всеми тут дружу. Дорогая лучше Света, что прекраснее найти. Ты не будешь бить газеты тех, кто встретится в пути? Я смотрю, тебе по нраву лучше Света прежняя. Своенравная такая, дерзкая, мятежная. Что на это ты ответишь мне, дружочек Светозар? Хочешь, чтобы я сказала? Отвечай за базар. Ладно, прошлое забудем. Ведь теперь же мы вдвоем. Чтоб светить на свете людям, мы под радугой зайдем. Вот ручей бежит жуча, и как жаворонки кричат, славит слух на сотни лет, ведь весна идет. Thank you.